Колеги, починаємо прес-конференцію після матчу 25-го туру з своїми враженнями, від якого ділиться з нами головний тренер Сталі Вадим В'ячеславович Плотніков. Пане Вадиме, прошу прокоментувати цей матч, ну і на правду сказати, в чому проблеми Сталі були сьогодні. Я думаю, що Мы сегодня недостаточно настроились, наверное, на иру. Много проигрывали единоборств. Пропустили мяч, конечно, как говорят, в раздевалке сейчас это такой поломал нашу психологию победителя, уже как-то мы во втором тайме не нашли себе силы переломить ход игры. Ну, соперник сегодня выглядел достойно, наверное, после нескольких игр неудач у них была сегодня сверх они были быстрее, в единоборствах лучше, поэтому добились заслуженного положительного результата. Дякую дуже. Есть у вас запитання, шановні колеги. Іван Григорович, запитайте что-нибудь. Какие завдання у клуба? Чи знову? Чи є уже бажання прем'єр-ліга, не маю? Нет, у нас такой задачи не стоит. Все запитания и